Я вам о нем рассказывала, что ох, разрезать могет. Так это его пальцы? Нет, это вроде когтей. Вот сколько их не отсекаешь, они с годами вырастают. Он еще и летает. Крылья — это не хвост. Полезная штука. Живосвист. Шо хочешь сценить моет? Огнесвист. Небось, что хочешь поджечь могет? А из шибко умных сухарь горелый делает. И спросить нельзя. А еще есть свистопляс. Ой, от него ноги сами в танец идут. Надеюсь, мы не за ним пришли, а Северин пляса боится. Нам часосвист нужен. Хохот в нем сила. Он свистом время останавливает. Без него нам к Северину не подобраться. Лишь бы соловей нас, как эту змеюку, не того.